Привет, друзья! Сегодня я решил поменять масло в передней вилке. Вот, пробег 5200. Я недавно менял, но заливал, не было другого, моторное масло 5В30. Вот, оно оказалось слишком жидким. Вот. По поводу объема, вот эта комета КТ-50, я так предполагаю, что вилки разного немножко диаметра у всех мопедов, и, соответственно, заливать количество нужно разное. Нигде нет, я не нашел информации по поводу сколько. Вот, но методом тыка в интернете много кто как советует. Вот лично у меня где-то, я сначала залил порядка 150 грамм, у меня вилка практически не работала, то есть сжиматься было некуда. Я немножко убавил, то есть оставил около 120 грамм в каждом пере и стал нормально работать. Позавчера мне пришло такое масло, специально вилочное, 10В. Вот, брал на Озоне, точно не помню, что-то в районе 400 рублей. Попробую сейчас залить его. С 5В30 с обычным моторным маслом у меня, в принципе, как бы она нормальная, может быть даже чуть мягче стала, но иногда стало, когда назад вилка выходит, удары, то есть не пробой вниз на сжатие вилки, а наоборот, когда она выходит, растягивается. Вот сейчас попробуем. Первоначально нам, естественно, надо снять колесо. Я не буду снимать перья, как раньше. То есть до этого я снимал перья. Вот. И еще один нюанс. Сейчас намечу маркером. То есть потом мне, чтобы не гадать, а примерно насколько откручивать передний тормоз. Вот такой тоненький маркер. Покупал на Алиэкспресс. Он как раз хорошо влазит в резьбу и оставляет свой след. Чтобы потом мне не гадать, а сразу примерно уже гайку на тормозном тросике закрутить там, где она была. Соответственно, также выкручиваем привод спидометра. У нас, соответственно, с левой стороны, вот где барабан, распорная втулочка, не потеряйте ее. Вот она, распорная втулочка. Колодки перед установкой, потом я все это почищу железной щеткой. Вот вывалился привод спидометра. Хорошо не в грязь. Вот его надо будет смазать. Это все в сторону. И теперь снизу, там есть подшестигранник. Сейчас померяем какой. Шестигранник у нас идет 6 миллиметров. То есть не обязательно разбирать, снимать перо вилки. Все это можно сделать проще. Сверху на траверсе гайки на 19. Можно, конечно, открутить потом, чтобы сразу не ливануло. Лучший вариант, я думаю, будет таким макаром. Так вот я слил с одного пера
У меня где-то, да, около 130, наверное, грамм, миллилитров, вернее, получается. То есть вот 150, 100, 150, 200. Около 130. Закручиваю болт назад. И буду сливать сейчас со второго. Придется траверсу откручивать. Там сквозной дырки нет, просто не зальешь. Подтяну таким же образом, как откручивал. Стекает. Я пока откручу крыло, так как у меня опять вот задняя сторона оторвалась. Уже устал я его латать. Сильные очень вибрации на этом мопеде. Не знаю, у всех или нет. Напишите в комментариях. У меня в основном где-то с 5 вот, до 6 или 6,5 тысяч оборотов сильные вибрации. И на 4-й, когда едешь. Хотя обороты, я думаю, тахометр тоже он врет достаточно сильно, мне кажется. Вот она проблема. Постоянно все отваливается. С этой стороны я уже переделал. С этой стороны тоже. То есть пошла другая сторона. Ну и вот осталось еще это. Здесь уже тоже он отваливалось. Пришлось варить. В общем, металл очень тонкий, фольга в буквальном смысле слова. Закручиваю назад. Здесь болтик. На болтике должна быть алюминиевая прокладочка. На правом пере она у меня прилипла к перу, осталась там. Здесь она на болту была. Прокладочки, скорее всего, будет течь. Со второго пера тоже где-то в районе 130 миллилитров. Приходится откручивать руль, иначе не доберешься до гайки вот этой или все подшипники. Здесь вот надо быть аккуратным, легко срывается резьба.
Гайка у меня уже терялась, поэтому я ее сажал на фиксатор резьбы, чтобы не открутилась повторно. Чтобы троса не перевернулись потом. У меня было, что попадает в другое положение, я назад нажимаю. Придется откручивать этот болт от фары и, соответственно, поднимать. Не знаю, как она железка называется. Теперь осталось открутить эту гайку. И вот эту лучше как раз не снимает пирог, потому что иначе потом ее сложно открутить. Наливаю масло. Какое-то как вода, прям прозрачная. Примерно тот же уровень, как было. Держу, чтобы стекло. И закручиваю назад. Обязательно убедиться, что резиновое колечко целое. Иначе герметичности не будет, вилка не будет работать. И то же самое со второй. Так, со второй сначала надо назад поставить. Скручиваю эту железку.
разобраться. Оставляю, чтобы стекла. Я вижу, у меня от сигнала оторвался провод. Провода очень плохие. Сейчас надо будет его припаять. Вот, разъем. Припаял проводочек. Вернее, не проводочек, а разъем. Оторвался провод от него. Ставлю назад, пока более-менее удобно подлезть. Железку. Так, ставлю все это назад. И теперь есть такая неприятность может возникнуть, что надо, чтобы все кабеля попали как туда же, как были до этого. Потому что первый раз, когда я разбирал вилку, они мне встали на другие места, и потом руль поворачиваешь, газ, допустим, прибавлялся. То есть надо все это как-то запомнить и выставить, чтобы не снимать потом повторно все это дело. Если обратите на это внимание. К сожалению, не запомнил, какой у меня был газовый тросик. Видимости в этом положении. Потому что если что-то пойдет не так, придется опять ее откручивать, а это довольно-таки геморройно. Поэтому лучше сразу все 10 раз проверить. Затянуть центральную гайку. И центральную гайку я буду сажать на фиксатор резьбы. Когда у меня уже откручивалась и потерялась одна гайка. Чтобы этого не случилось, теперь я на фиксатор резьбы. Использую вот такой сантехнический гель. Это, в принципе, то же самое. Вот есть у меня автомобильный, но, честно говоря, на машине я пользовался, мне не очень понравилось. Вот, наношу во внутреннюю часть гайки. Много не надо, он хорошо довольно-таки затвердевает. Откручивается, но откручивается не так просто. Засох. Мне он нравится больше, чем
Фиксатор резьбы для автомобилей, голубой я брал. Этот как-то мне больше понравился. Сейчас вот ее когда откручивал, довольно-таки тяжело, хорошо держалась, но тем не менее это разборная. Потому что есть неразборные фиксаторы, которые пока не нагреешь, не открутишь. С этим таких проблем не возникает, но разбирается с усилием. Гарантированно это больше не потеряется. А вот эти болты крепежа руля я намажу вот автомобильным фиксатором голубой. То есть это, насколько я понимаю, самый легкий. Потому что на машине я им пользовался, он разбирается легче, чем этот. Там алюминиевый корпус, поэтому буду его использовать. Осталось выровнять руль, как он примерно был. Вот зеркала, возможно, потом придется подрегулировать. И очень аккуратненько затягивать вот эти алюминиевые части. Очень легко срывается резьба. Я их тоже на фиксатор резьбы посадил, но уже автомобильные только, более легкие. Сильно крутить не стоит. Все. Чтобы меньше изнашивались все эти детальки. Или на другую сторону также. Все. Теперь еще на привод немножко брошу смазки. Там, в принципе, она есть, но лишней не будет. Дальше прослужит. Тем более удобно смазывать, потому что он червячный. Просто отверткой проводите. И все. И вот с этим крылом. То есть мне надо клепки вытащить, высверлить просто так. Повреждается крыло, уже пробовал. То есть сначала надо либо сточить эти грани максимально, чтобы можно было накернить. Сделать это не так просто. Вот попробуем болгаркой. Эта часть, она все равно от урона. И придется выкидывать, поэтому ее не жалко испортить. А вот здесь, на крыле, уже проблематичнее. Отлезть отсюда крайне неудобно. Кожух мешает, это надо либо кожух снимать. Отсюда большая вероятность повредить крыло, так как когда клепали, крыло образовало вмятинку вовнутрь. Так, наверное, сниму кожух. Наверное, вряд ли вам будет видно. Вот так сточил, насколько возможно. Теперь кернером надо пробовать ее выбивать, чтобы меньше была вероятность, что поцарапается. Подложу тряпочку. Конечно, не помешала бы еще чья-то помощь.
выскочила. Осталось теперь с этой железки выбить. Вот она такая блестючая. Все есть. Вот эта железка осталась. Теперь мне надо изготовить свою новую пластинку. Делаю я из нержавейки. Сначала делал тоненькую, там в районе миллиметра или меньше. Она ломается, то же самое. То есть поставил вот потолще, наверное, миллиметра полтора. И вроде бы нормально. Сейчас буду делать из такой же эту часть. И либо на болты, либо клепать. Но, скорее всего, наверное, на болты, потому что вибрации алюминиевой клепки у меня уже отламывались. Так, я изготовил вот такую железочку. Осталось ее только поставить. Буду сажать на болты. На мой взгляд, это надежнее, так как клепки у меня уже отрывались алюминиевые. Так, сажаю с гравировочками. Хотел посадить на 2 гайки, то есть с контрагайками. Сейчас, наверное, возьму сантехнический фиксатор резьбы. Посажу лучше на него с одной гайкой. Это же точно не раскрутится. Наклон засох. И второй болтик тоже. Болты немножко длинноваты, поэтому я их сейчас обрежу болгаркой. Так, ну получилась такая конструкция. Вот немножко ее изогнуть надо. Ну, сейчас подогну. В принципе, особой необходимости в этом и нет. Вот как-то так. Сейчас обработаю, чтобы не ржавело, где краску содрал. Таким преобразователем ржавчину машину обрабатывал. Мне понравилось. То есть мелкие желтые точки, это прям кисточкой по кузову намазал. Через какое-то время смыл водой и все. На мопеде пробовал не смывать водой, и тоже то, что намазал, уже не ржавело. Поэтому здесь я не буду. То есть вот тут чуть-чуть совсем, как говорится, не буду смывать. Пусть остается, ничего страшного не случилось в прошлый раз, не случится и в этот. Все, прям буквально чуть-чуть. Помажу еще болты заодно. Вставлять удобнее в зоне резинки, так как там она потоньше. Сильно тянуть не стоит. Алюминиевые перья, резьба легко срывается. Как привод должен усиками попасть, то лучше сначала поставить эту шестерню, уже потом колодки, барабан. Естественно, эта выемка должна попасть в стопор на вилке. И не забудьте, чтобы с другой стороны распорная втулка она выпадает. Тут у меня сейчас она выпала.
протягиваем. Все. Отлично. Так, и спидометр можно проверить сразу, стрелка должна дернуться, когда крутим колесо. Да, стрелка дергается. Здесь все совпало. Хорошенечко. И затягиваем отверточкой. И последний штрих. Вставляем двигаться. У меня видно риску, которую маркером оставил. Ну, это уже в процессе езды. Придется подрегулировать. Пока оставлю так. Ну, на этом все, в принципе. Маленький лайфхак. У многих, я думаю, и у меня в том числе, крутилка сброса суточного пробега потерялась. Несмотря на то, что я вот такой резинкой, как говорится, ее дважды за вот этот трос кабеля утягивал. И она у меня, ну, вот фактически 21, 22, 23, 4 года продержалась. Ну, видимо, резинка порвалась, не доглядел, она потерялась. И вот вышел из положения, что только не придумывал, но подобрал просто стержень. Вот их мне встречаются два вида стержня, толстый и тонкий. Вот это более толстый. И он как раз с небольшим усилием туда влез, отрезал по нужной длине, и все. Так как пытался найти в магазинах, в интернете, но этой детали просто нигде нет, отдельно не продают.